Это команда номер 3, которая приехала к нам из города Москва. Ребят, представьтесь и расскажите немножко, как вас вообще сюда занесло, а? Готовский Семен. Костерев Олег. Занесло как? Да, в принципе, это наше любимое занятие. Ловля трофейного судака в том числе. И как бы это не занесло, это просто решили проверить свои силы. Действительно ли мы умеем и можем ли называться судачатниками в полном смысле этого слова. Семен, получилось что-нибудь? Я думаю, получилось. Все, что задумано было, или где-то? Не совсем все, но нас результат устраивает. Да? Мы им довольны. Правда? Да, серьезно. Есть, Слушайте, конечно, извини, досада того, что там не добрали рыбу, но все же результат для нас прекрасный. Сделали все, что возможно, или вот, что называется, был еще какой-то задел? Лодки не хватило. Лодки, длины? Мощности. Мощности. И Просто мореходности. динамики в ловле не хватило? Нам или что? Или не надо смогли было- дойти до дальних Не точек? смогли дойти. Да. Наработок, У которые нас были очень наработки. серьезные. Серьезно? Да, на большой Серьезные дистанции. наработки? Класс. Парни, ну, вы знаете, мы наблюдали в прямом эфире за вами, и, в общем, заметно, когда, знаете, наблюдаешь за командой, потом сразу за другой, разница в технике, она видна. И вот, в принципе, у вас такая, ну, скажем, средняя техника, вот так, когда ты смотришь со стороны, да, она ничем особо не отличается от того, что делает большинство джиговиков. То есть, ну, никаких там выдающихся приманок огромного размера или каких-то там резких проводок, которые там исполняют какие-то там любители всего этого, да, дела. То есть, в принципе, вы ловите как обычный рядовой, скажем так, рыбак со стороны. Ну, в чем ваша фишка? Ну, в принципе, в этом-то и есть фишка, что, как бы, допустим, я считаю, что в рыбалке главное понимание водоема и знание поведения рыбы и умение находить ее на акватории. А проводка, приманки – это уже третье и четвертое. Поэтому заниматься там тем и другим, как бы проводками и приманками, я считаю, что это второстепенное занятие. Главное – знание водоема. Ну, хорошо. Я понял, что снасти и умениями пользоваться мы немножечко сейчас, да, в сторону. Тогда давайте поговорим о том понимании, которое у вас сложилось. Где вы нашли свою рыбу? Что было там, где вы ловили? Ну, скажем так, рыбу мы свою нашли. Тренировки мы начали в июле месяце. Мы сюда приехали, и все, что где мы ловили, мы эти места мы разработали еще летом. То есть мы не сейчас эту рыбу нашли. И рыба никуда не двигалась, получается? Там рыбы не было вообще, но мы знали, что она будет там даже так? В октябре месяце. То есть проверяли зимние квартиры летом, да? Ну осенние. Есть понимание, как рыба в течение года движется. Соответственно, приехав летом на водоем, мы не ловили рыбу, а разрабатывали места, которые должны сработать именно осенью, осенние места. И так случилось, и все эти наработки выстрелили. Слушайте, да. ну, знаешь, молодцы. Я тебе больше того могу сказать, все, что мы же здесь 5 дней вот именно перед турниром пробыли, все, что мы новое нашли, оно не сработало вообще. Да? Да. То есть все было сделано летом. А до этого летнего вояжа вы когда-нибудь здесь были? Нет. Да. Нет? Нет. Хорошо. Вопрос, который касается картографии, насколько я знаю, вся история с этим дубнинским спиннингом, она так или иначе все равно касается вас, да? И я знаю, что ребята из Дубны, они очень сильны в картографии, то есть дотошно изучают глубины, отрисовывают всевозможные там микро, макро и прочие рельефы, слои карт и прочее. Как у вас с этим делом? Насколько для вас принципиально работать с прибором в таком ключе? Это основное наше, чем мы занимались летом, то есть подготовкой карт, именно мест, где мы будем ловить, чтобы понимать четче, именно вот в случае, если рыба чуть-чуть сдвинется, как себя вести. Дай тогда пару советов тем, кто не понимает до конца, что происходит с рыбой и на какие места она, собственно, откачевывает в это время. То есть, что там должно быть такого, что вы летом посмотрели и сказали, да, она придет сюда в конце октября. Прежде всего, осенью, все знают, традиционно рыба смещается в сторону русла. Если летом ты можешь ее там вообще не увидеть,
то есть и не поймать. То в осенний период она начинает миграция, а миграция вся идет по русловым каналам. То есть это вот основные... Ну, русло здесь, представляете, насколько протяженное? Сем, я думаю, что здесь просто сотни километров можно рисовать. Да, Ты ширину его представляешь здесь? Да, мы да. когда первый срез делали, когда выехали, мы выехали, думаем, ну сейчас типа отрисуем. Ага. У нас срез занял час. Ну да. Только поперек. Я как раз об этом. Как Мы вот- тут же передумали. Как в такой огромной локации с огромными вот этими прежде- бровками и перепадами и огромной протяженностью русла найти вот ту точку, Как- куда должен выйти Сейчас судак. скажу, когда объявили турнир, прежде всего как бы посмотрели наличие карт вообще существующих на данном водоеме, их не оказалось. Да. Пришлось поднимать старые исторические карты, создавать, накладывать их, переводить в формат Лоренса и, соответственно, это самое, выводить на картплоттер. И уже все тренировки, они изначально шли по старым картам. Мгм. Ну, то есть картам до затопления. До До 55-го года. затопления, да, где уже все это, в принципе, это есть, и, соответственно, это минимизировало, то есть процент нахождения на водоеме, то есть основные места ходили прям Но буквально. вы ловили на старой части Волги, на русловой части, и при этом не в затопленных реках, например, да? А вот где вы ловили? Ну, то есть- Но это и русловая часть, но тут много воложек еще, как бы тут... Что представляло из себя место на карте, вот где вы ловили до затопления? Что там было? Не знаю, там русло, деревня, русло или воложка да? Волги, то есть Которая стыкуется с старая, да. основным? Ну да, или основное русло, или же воложка. Здесь очень много на самом деле островов, которые люди могут принимать за поливы, потому что они гигантской формы. А на самом деле это острова, которые раньше, да, разделялись воложкой. И как бы и ориентироваться, не имея как бы общего представления, это тяжеловато. Поэтому это было основное, чем мы занимались. Мы, находясь на водоеме, практически не сделали забросов спиннингом. То есть именно занимались именно. Блин, ну вот знаете, это, разработка. наверное, есть ключевое отличие, да, от обычных рыбаков. Внешне, вот когда ты ловишь, разницы нет, но обычно, если Ну, шапки- рыболов находит рыбу, он ловит. Шапки-ушанки у нас какой обычно. Да, и все остальное тоже. Но вот такой серьезной картографической подготовкой обычно ребята не занимаются. Ну, ты приехал на выходных, тебе надо поймать, ты ловишь. И это как раз работа с картами, работа с приборами, она ключевым образом отличает. Внешне вроде бы ребята делают то же самое, но перед этим есть еще Большая огромная, работа. да, огромная работа, которую мы просто не видим. И она остается за кадром. И именно она, а не та приманка, которая висит на там, Да, конце совершенно шнура, и не верно. та удочка, и даже, может быть, Проводка. да, проводка определяет результат. Слушайте, ну здорово, здорово. Как вы финишировали во втором туре? Сейчас я посмотрю данные. 5800, да, был вес рыбы. Да. Мгм. Это Ну, была мы единственная сдали. рыба за день. Из зачетных, да, незачетных было много. Сегодня очень хорошая была рыбалка, если в плане рыбалки Да. рассматривать. То есть от 1,5-2 Давление очень килограмма. скакнуло, видишь, Очень похолодало резко. много было судака, Мгм. то есть половили в удовольствие. Ну, мы буквально, на самом деле, там 10 минут до поимки вот этого 5800. Я стоял, у меня на каждом забросе была рыба. Да. Ну и там таких забросов, по-моему, штук 5, наверное, было. И потом Олег наконец-то есть. Слушайте, ну обычно есть стереотип, да, что если клюет не зачет, то там зачетов обычно нет. Да. То есть рыбы, которые редко там пересекаются. Вот как вы объясните то, что у вас клевало? И потом У нас клюнуло есть такое? еще один секрет. Мы ловим- Открывайте его. Открывайте. Кто-то один ловит на традиционные приманки, на которые клюет, Мгм. а один ловит на приманки, которые На которые не очень клюет. редкие поклевки, но они зачастую бывают. То есть рыбу иногда нужно тоже удивлять. Вот рачок, который сегодня у тебя Да. висел, это как раз Да, оттуда? да, это вот из той истории, что я думаю, что я даже уверен, что мало кто кидал здесь Никто. на водоеме, поэтому и рыбка чуть-чуть удивилась. Ну, то есть ни размер, ни цвет, вот так, да? Ну, в Форм-фактор. принципе, то, что было, да, с Мгм. собой. То есть отработки цветов никаких не было. Ну что, можно вас поздравить с неплохим весом, и, в общем, совокупно все это дает свой, как бы, да, серьезный весомый результат. Поздравляю вас с прекрасным судаком, мы понаблюдали за вами.
круто, что все это можно было посмотреть в прямом эфире. Я передаю привет всем вашим поклонникам, поверьте, их было много, уверен, они все тоже посмотрели, и вас ждет целый взрыв эмоций в соцсетях, звонки телефонные и все прочее. Ну а мы вас, ребята, ждем на следующий год, подготовим интересный водоем, где вы сможете по-прежнему удивлять судаков. Рисовать карты. Спасибо вам, на самом деле, за такой прекрасный турнир. Сложный, действительно сложный и очень интересный. Спасибо. Предлагаю, скажем, в конце нашей беседы посмотреть видео. Здесь будет видно удовольствием. все от и до. Да, со стороны. Итак, смотрим. Что-то зацепило, что-то рыбья нора дергается, только я не просек ее. Я ее буду форсировать, потому что я ее не просек. Буду форсировать себя. Попытка будет только одна. Yes! Здоровая такая, прям бодрая. Есть. Зачет, ребят? Мерить не надо! Реально хорошая. Все, Алекс, даже походу не надо. Спасибо вам. Сразу срываемся, не задумываясь. Да, понятно. То есть там даже аэратор наливался по дороге. Все рядышком, почему нет? Причем снаружи наливался. Еще. Заплескивал туда. Да. Я же жизнь весь рот была. был потом. Потому что Олег держал рыбу, Тулуп я, соответственно, за рулем, там вся вода у нас, оператор весь в воде. Да, эмоций Было хватило. хорошо. Ребят, спасибо большое. Искренне. Спасибо рад. вам. И очень доволен там, вот, и вашим результатом, и тому видео, которое мы посмотрели сегодня. Ждем вас в 2020 году. Спасибо. Будем стараться. Да. Приезжайте за круг. Спасибо.